Добрый день, дамы и господа, меня зовут Кирилл, и мы продолжаем прохождение игры Dark Souls 3. В прошлый раз мы с вами убили ворда из Холодной долины и остановились в поселении нежити на первом костре. Сейчас надо пробраться в само поселение и найти кое-какого персонажа. Кстати, важная информация. Это последнее видео подряд по Dark Souls 3. У нас их выйдет, получается, 3. И следующее видео, которое я буду записывать, будет по игре под названием Darkest Dungeon. Ну, или же Темнейшее подземелье, если переводить на русский. Тоже очень хорошая игра, непростая, сложная. Но, думаю, вам будет не менее интересно наблюдать за ней, как за Dark Souls 3. Так, опять собаки. Значит, там у нас находится поселение, но я бы хотел сперва сходить на конец моста. Там у нас находится NPC, которого нам нужно активировать и отправить в храм огня. Он нам нужен для одной из концовок, которую я и хочу получить. Кстати, у меня заложен нос, так что я буду иногда шмыгать, вы не пугайтесь. Вот. О, так значит это правда. Чемпион пепла собственной персоной. Встретиться с тобой большая честь для меня. Я Йоли из Лондора, пилигрим, что нетрудно заметить. Вот только неизвестно почему, но я не умер, хотя это было предначертано. Что ж, наверное, я еще не исполнил своего предназначения. Скажи, а как ты относишься к мысли взять меня к себе в услужение? Я когда-то был чародеем, я тебе пригожусь. Да, мы принимаем его услуги. Ох, право, это честь для меня. Я должен был быть мертв, но ты даешь мне новую цель в жизни. Я, Йоэль из Лондора, присягаю тебе на верность. Прекрасно, все, он отправился в храм огня, где мы его позже и найдем. О, очень хорошо, косточка возвращения. Мою-то я уже потратил. Псина. Надо бы, кстати, думаю, оружие уже улучшить. Душ у нас поднакопилось. Вполне... Это сейчас кто был? Что-то я не вижу. А! Кого ты там убил? А, вот его в голове. Странный дозорный с своими псами. Травит их на безобидных бомжей. Нет, так, ребят, не надо. Ну-ка. Вот все. Так, давайте-ка по-быстрому сходим в храм огня. Улучшим наше оружие. И заодно встретимся с Йоэлем. Надеюсь, я правильно произношу его имя. Йоэль. Кстати, интересный факт насчет радужных камней. Как я думаю, вы понимаете, в игре Dark Souls есть урон от падения. Так вот, чтобы узнать, умрете ли вы от падения или нет, можно кинуть радужный камень. Если он разобьется, значит умрете. Если не разобьется, значит выживете. Так. Укрепляем оружие, где у нас, вот, скимитар наемника, да? И все, у нас только на +1 хватает. Угу. А если закалка? Если закалка, грубый. А, у нас скалирование уйдет. Ага. Ну вот, что-то мне не очень хочется терять скалирование на самом деле. Хотя пока что в самом начале игры-то оно и не очень нужно. Не, давайте не будем. В любом случае, чтобы убрать потом закалку, нам нужен будет отдельный камень, а его еще найти надо. Ну здравствуй, ты снова здесь. В целости и невредимости. Ну что ж, теперь моя очередь.
Какая бы побрякушка тебе не понадобилась, просто скажи. Главное, не спрашивай, откуда у меня это. А, кстати, с ним можно торговаться, да, ему можно продавать предметы, он же все-таки вор. Скупщик, можно сказать. Так, что у тебя есть? Уголь очень хорошо, бомбы замечательно, причем, я так понимаю, бесконечные, да. Покупать можно у него сколько их угодно. Полуторный меч, но тут мне особо ничего не надо, хотя вот баклер хорошая вещь для парирования, прям замечательно подходит. Ну ладно, как-нибудь в другой раз. Так, здоров, черепаха. О, чемпион пепла, добро пожаловать домой. Сей пилигрим, которому суждено было умереть, едва ли заслуживает того, чтобы увидеть благословенное пламя. Я бы никогда и не увидел, если бы не поступил к тебе в услужение. Моей благодарности нет предела. Клянусь, я буду служить верой и правдой. Вот, значит, что ж, начнем? Носитель темной метки, позволь твоей подлинной силе проявиться. Значит, темные метки это бесплатные уровни фактически, которые уродуют самого персонажа, но при этом они необходимы для, ну фактически секретной, наверное, концовки, потому что не каждый знает, как ее получить. Так. Ну, в стойкость я бы увел на самом деле, потому что мне нужно больше выносливости. Пока что можем только один уровень взять, потом больше сможем. Купить предмет, ну да, он чародей, как он сказал. Как я уже говорил, прежде я был чародеем. Увы, магия Лондра не идет ни в какие сравнения с чудесами Винхейма. Но я могу передать тебе свои знания. И, что более важно, я думаю, что смогу помочь высвободить твою подлинную силу. Мы, пилигримы Лондора, многое знаем. Те, кто носит темную метку, обладают кое-чем особенным. Призвать. Хорошо. Береги себя, чемпион пепла. Да-да, спасибо. Кстати, нам же выдали лист Ковенанта, давайте. Я думаю, те, кто следят за новостями Dark Souls, знают, что уже долгое-долгое время сервера Dark Souls 3 не работают. Но чисто для красоты я бы надел, потому что вот видите, как она красиво. Прям мне нравится. Так, отправляемся обратно. Поселение нежити. Извиняюсь. Что звонит? Сафаги Фарама. Какое странное имя. Так, здесь следующим боссом, которого мы убьем, получается, будет великое проклятое древо или древо тысячи проклятий. Что-то я совсем забыл, как зовут этого босса. Это точно дерево. Единственное, наверное, что я помню о нем. Оно, да. Мусор. Самое бесполезное, что может быть в этой игре, это мусор. О, маленький огненный щит. Кстати, по-моему, он... у него мувсет прямо как у Баклера, насколько я помню. Давайте проверим. Так, нет. Да, у него мувсет прям как у Баклера. И тут, блин, на джойстике довольно неудобно парирование делать. Мне нужно в очень неестественное состояние два пальца согнуть. Вот эти вот рабы, да, это рабы. Я раньше думал, что это какие-то гномы, а оказалось, что это просто рабы. Тут запрятаны в крысу. Их очень много нападает со спины, падает с потолков, со стен. Падла, я про тебя забыл совсем. Поэтому, проходя эту локацию, будьте очень аккуратны. Да и вообще любую локацию, где они появляются, то есть в соборе они тоже появляются, там их тоже довольно-таки много. Такой смолы, хорошо. Вон, видите, вон там сидит, вон тут спрятан, вон еще один. И все стоят, ждут вас. Я, конечно, понимаю, что меня не приглашали сюда.
Но хоть какое-то гостеприимство-то проявите, я не знаю. Ай! Блин, уже упал. Да куда? Придурочный. Ударился об этот... Что это? Явно какое-то пыточное устройство. Да. Не хотел бы я тут жить, конечно. Ага. Так, вот тут у нас сборище бомжей. Кстати, вот кость Лоретты, которую... Ой. Которую надо отнести серокрысу. Вон там ведьма, которая ржет при каждом своем ударе. Приветствую. Да вот я до сих пор не понимаю, как я это делаю. И у меня всегда это выходит довольно случайно. И мне это не нравится. Так, близко не подходим, а то этот жирное встанет. Лучше, конечно, сперва со всеми тут разобраться. Подобрать все вещи, чтобы потом не мешали. И уже после пойти к ним. А, можно же еще как-нибудь выманить. Сейчас посмотрим. У меня, по-моему, были ножи. Да, вот. Ща, выманим. Ну-ка. Вот. Вот. Вот так. Чтобы уж если драться с ней, то лучше 1 на 1, конечно. Без помощи этих дебилов. Давай, иди сюда. Ну куда ты? Назад не отходи, пожалуйста. Оп. Ну ее саму вам... А, но она сама встает уже, ладно. Захват. Вот это опасная очень фигня. Наносит она много урона этим своим захватом. Бум. Но противник на самом деле сам по себе не такой уж и сложный. Если просто понимать, куда, в какую сторону от нее следует крутиться. От захвата тоже можно просто уйти. И бэкстап. Все. Но вот если бы она была не одна, то, поверьте, бой был бы гораздо сложнее, потому что она имеет очень длинный рейндж-атак. У нее огромная вот эта вот палка. У нее есть резкие атаки, которые прям книжкой она по башке бьет, как библиотекарша. Она может кастовать этих мух, которые вдали вас бьют, еще кровотечение вызывают. Прям мразь мразью, на самом деле. Будет там еще момент, когда мы сможем убедиться в этом на все 100%. Зато она охраняла очередной осколок Эстуса, который снова поможет нам улучшить нашу флягу. И это замечательно. Ну, ё-моё. Сейчас забываю. Уголь просто шикарно. Шикарно. Так. Ну-ка, иди сюда. Тут у нас несколько путей, по которым мы можем идти. Ё-моё. Сперва бы я, наверное, сходил, открыл вон ту дверь. Да, сейчас. А, точно, у нас же тут, по-моему... Да, вот это, короче, очередной запрятанный в крысу противник. Знаете, как их определить? Ой. Окей. О, ладно. Комендант Войны Солнца. Хорошо. И пьем эст. Значит, что хотел сказать. Тут есть еще один вид противников, который также запрятан в крысу. Вот он. Это... Я даже не знаю, на самом деле, как зовут эту падлу. Придумайте как-нибудь название. Замечательно. В общем, на самом деле, определить, какой из них настоящий, а какой нет, потому что вот этот, например, это просто статичная декорация. Какой из них настоящий противник, а какая просто декорация, можно по освещению, потому что противники будут всегда выглядеть более светлыми. Видите, вот эти вот такие темные, а там вот посветлее был. Так. Сейчас уроним эту. Моя.
И побежали, перейдем мост. Сейчас, если получится, потому что место там непростое. Там очень много противников, которые могут быстро вас убить. Вот, по этому мосту можно пройти. И вот там вот дальше будет чувак с клеткой на спине. К нему можно будет в клетку эту залезть и найти ковенант мародеров. Бам. Хорошо. Ну, еще один тут. Ну, давай. Придушный. Ага. Давай, прыгай. Кстати, вот этот противник опасен, потому что, во-первых, не все атаки у него сбиваются. Во-вторых, он, как видите, с двуручником, и наносит урона он больше. Кстати, не помню совсем, как называется меч, вот с таким лезвием. Фламберг, по-моему. Вот оружие с таким лезвием, оно предназначено для нанесения режущих ран и кровотечения вызывает. Ну, по крайней мере, в игре. Ну и в реальной жизни это реально существующее оружие. Также, по-моему, оно было предназначено именно для режущих ран и ударов. Так. А, да, ой-ой-ой, вот про это я говорил. Тут постоянный обстрел у вас идет. Очень, конечно, неприятно в таком месте драться. Особенно учитывая то, что их много. Бьют они быстро, резко. И тут еще спрятаны вот подобным образом. И вот совсем чуть-чуть мне не хватает, чтобы добить их нормально. Пошел отсюда. Ай, тут как подниматься? А, ну да, сперва убьем его. Хорошо. Нет. Это мое. Да, кстати, вот это NPC. Еще одна бабушка исчезла. Так что внучок несет клетку. Он вечно носит свою клетку. А бабушка никогда не вернется. Так что полезай в клетку и стань бабушкиной тенью. Короче, он дает подсказку, как раз таки вот насчет того мужичка, который, видите, вот там клетка. Он дает подсказку насчет него, что типа полезай в клетку. Ну что ж ты не умрешь-то? А что ж такое есть, придурок? Косточка, еще две, замечательно. Так, нам вниз. Это, кстати, противник, да, но на данный момент он нас атаковать не будет, потому что он, ну, с какой-то стороны является NPC, с которым можно взаимодействовать. Но сперва, пожалуй, надо опустить вон ту ерунду. Да. Она всегда падает, так что не бойтесь, просто подберите ее, когда спуститесь. Запускается анимация, и сейчас мы попадем в локацию, в которой позже будем драться как раз таки с великим проклятым древом. Почему не каждый находит ковенант мародеров? Дело в том, что активировать диалог с главой ковенанта мародеров можно только до победы над самим древом. То есть, если вы найдете этого персонажа уже после победы, насколько я помню, он то ли будет враждебен к вам, то ли просто не будет взаимодействия с его клеткой. Но, в общем, в любом случае, вы уже не сможете попасть в его клетку и не сможете активировать диалог с главой ковенанта мародеров, просто потому что он будет мертв. Вот так. Бежим к нему. Щит бога войны. Ну, тоже неплохо. Ну, что здесь случилось? Это яма для опустошенных, а не для таких, как вы, здоровых.
Или ты тоже из опустошенных? Не прикидывайся, что это не так. О, да-да, тогда все в порядке. Всегда важно знать, кто ты. Но скоро мы все сойдем с ума. А если ты из нежити, то уж тем более. Ага. Остерегайся, оковы богов очень хрупкие. Это может тебе пригодиться. Прикладывай к сердцу, когда будет казаться, что разум покидает тебя. Мародеры. Вот, ковенант мародер. Иди сюда. Будем складывать твоих жертв в кучу. Они будут твоим якорем. Когда разум тебя покинет, они будут твоей семьей. Да, и все начинают угорать. Очень смешно. Прям класс. Еще не скажешь? Послушай моего совета. Возьми эту кость и иди с миром. О, косточка возвращения. Так, хорошо. Да-да, это яма для опустошенных. Костяных оков у меня нет. Ну, собственно, ладно. Нет. Перемещаемся к последнему использованному костру, да. Оп. Сейчас быстренько пробежим обратно. Ать. Так, вот мы прибежали обратно. Ага, вот, кстати, еще один. Как я говорил, видите, он чуть более светлый, да еще и шевелится по сравнению, например, вот с ним. То есть он живой. Да блин, ну-ка. Да, урона, конечно, по ним не очень много. Лучше его, наверное, было не тревожить. Ну ладно. Ну давай. Ёп. Ладно, пофиг. Пока что вон тот меня волнует больше. Он, по крайней мере, ходить нормально может. Ёп. Все. Ладно. Плевать на него. Просто побежим. Здравствуйте. Ну-ка, иди сюда. Тут вот еще парочку таких. Но на них всех плевать на самом деле. Они быстро теряют нам интерес, плюс они очень медленные. Так что пофигу. Душа путешественника тоже неплохо. Так. Кстати, вон, та ведьма, о которой я говорил, и она как раз таки плюет своими насекомыми. Эть. В сторону, пожалуйста. Что у нас тут? Ничего и никого. Ну, тоже неплохо. Нет, эй! Повежливей! Я тут гость. Так, осторожно. Тут не очень приятный контингент. Дядь. Вот и все. Конечно, неприятно драться с большим количеством противников в узком пространстве. Это прямо очень неудобно, я бы сказал. Но хотя бы урона не так много они наносят. Так, что у нас тут? Ничего. Что у нас там? Есть хоть что-то.
Нет, даже не... А, нет, есть. Осколок неплохо. Приветствую. Кстати, по-моему, я понял, как это делать. Нет, я не понял, как это делать. Что-то я до сих пор не понимаю. Нет, я думал, что это нужно развернуться и нажать атаку. Но, по всей видимости, то ли это работает не так, то ли это работает, например, только когда противник выделен. Да, кстати, да, возможно вполне, что нужно сперва выделить противника, и уже только после этого... Ай, да иди ты в жопу! Темный дух призвался, еще и этот побежал за мной. Уходи, падла. Ах, да, его нельзя устануть. Какая же ты тварь. Ёб твою мать! Бей свою сраную пилу! Ёптеть. Всё. Успокойся, дебил. Вот нафига мне этот мульт? Скажите, пожалуйста, что я с ним делаю? Он ведь даже продается лишь за одну душу. Что? Зачем он мне? Зачем этот предмет вообще в игре? Я в недоумении. Где этот падла? Ага, вон. Противник, он на самом деле тоже серьезный. В особенности из-за своего оружия. Не помню, может ли он парировать, кстати. Если может, это очень опасно. Эть. Ну, да, он не очень меткий, конечно, как для любого бота. Пошел-ка ты в жопу. Блять. Ладно, видимо, меткость ему и не очень нужна. Ёпта! Все, пошел нахер, я не хочу с тобой сражаться, пока у меня нет достаточного количества эссенса. Просто бежим, активируем костер. Давай. Что там? А, да, он же использует атаку, которая дамажит его самого, точно. Тут, кстати, сверху кристальная ящерка. Ее бы тоже убить. Где этот дебил? Ага, вон он. Все, призываем фантома. Просто пройдя вот тут. И ждем, пока он сам к нам прибежит. Давай, давай, иди сюда. Главное, чтобы нас не заметил вон тот здоровяк, потому что драться с ними двоими — это кошмар полный. Праведный рыцарь Годрик. А, конечно. Так и поверил. Давай, бей уже. Что он дурной какой-то. Ня. Ты своим двуручником-то махать будешь? Дебил. Давай еще. Ботяра. Вот это вот та самая атака, которая дамажит его самого. Но, по-моему, она повышает урон. Пидор! Ты бы хоть Эстус использовал как нормальная нежить, а не... Он все же может парировать, ладно. Как нормальная нежить, а не эту... Уёбище, блядь, ты... Используй что-нибудь одно, пожалуйста. На, падла. Я, конечно, понимаю, я сам сказал про Эстус, но типа, я имел в виду, что либо то, либо другое, а не оба сразу. Эть. Свой... Ой. Нельзя от него далеко отходить, да. Сразу пьет свою бурду.
Ха, закончилось? Придурок. Сейчас опять парирование свои будет проводить, если попытаюсь ударить. Ну-ка. У него явно высокая стабильность, потому что я не могу застаночить его на некоторых ударах. Нет! Тварь! Главное не давать ему подходить к этой хрени, и он не сможет лечить. Отлично. Нет. Да пошел ты нахер! Чё по стамине, уёбок? Почему он так много бьет? Еблан! Все, падла. 10 тысяч у меня душ, фига. Надо бы прокачаться. Так, давайте отправляемся. Храм огня. Вот он, тварь, а. Бьет просто не переставая. Так, хранительница, ты где? А, вот. Значит, что бы мне сделать, на самом деле? Пойдемте сначала посмотрим, что у служанки в продаже. Приветствую. Так. Ну, пока что ничего, конечно, полезного. Уголь, мелок, косточка, кинжал. Кстати, кинжал для критических хорошо подходит, потому что у него, по-моему, самый большой урон, критического урона. Да, как самый же процент, можно сказать. Физическая мощь. Давайте немного прокачать. Нет, на 1. Сколько там? Нет смысла на 1 прокачивать. Давайте. Ну вот все в стойкость, да, 3 уровня. Все. Пока-пока. А, и заодно улучшим фляжку. Не зря же мы... А, и, кстати, да, нужно еще кость Лоретты отдать. Так, значит, укрепляем флягу. Все. Оставляем. Пока-пока. Здравствуй. Ладно, кость Лоретты. Спасибо. Впрочем, я не удивлен. Гора с плеч. Правда. Оставь кольцо себе. Но это безделушка в знак благодарности. Оставь кольцо себе. Ну да. Да, бедняга. Сейчас посмотрим. По-моему, если посидеть у костра и вернуться к нему, то он будет сидеть и рыдать. Нет, это значит, надо выйти из игры, а потом зайти, да. Либо... А, нет, телепортироваться в другую локацию и вернуться обратно. Вот тогда, да. Значит, обветшалый мост. Возвращаемся обратно. И, кстати, вот сейчас будет момент, где нас обстреливает великан. И как раз таки этот момент, для него точнее, я брал в самом начале игры белую ветвь молодого древа. Потому что, по идее, он не должен обстреливать меня. Он должен обстреливать только нежить, которая там будет. Ну ты коса, конечно. Придурок. Воздух зачем-то бьет. Вон, оттуда. Во, видите, уже летит. Блин, не стрела, а копья.
Все мое. Тут у нас кость, которую нужно сжечь, чтобы улучшить. Точнее, увеличить количество хп, которое восстанавливает Эстус. Его мы сжигаем на главном костре. Угу. Блин. А вот там у нас сет брони. Чародей, по-моему. А, клирика, да. И очередной противник, который, блин, опять запрятан в крысу. Сюда иди. Все. Слабый, слабый. Ну просто немощный. Пепел гробовщика. Кстати, хорошо, пепел мы отдадим служанке. И у нее увеличится ассортимент продаваемых вещей. Пепла будет еще много очень по игре, так же как и угля, который нужно будет отдать Андре, кузнецу. Пошел. Стреляй. Ну, ты стреляешь. Падла такая. А, спасибо большое. Угу. Текс. А, вот тут у нас коса. Ну, оружие такое себе, конечно. Но почему бы не подобрать? Чисто для того, чтобы было... Вот так. Да, большая коса. Не знаю, пользовался ли кто-либо вообще этим оружием или нет. Не вижу в него особой пользы. Ну, поэтому никогда и не пользовался. Вот тут у нас босс, а вот тут у нас дверка. Ее мы откроем сразу. Босс, конечно, желательно пройти с первой попытки. Ну, древо далеко не такой сложный босс. Хотя, когда впервые я проходил, убил я его, наверное, только с попытки с третьей. Что на самом деле для Dark Souls очень хороший результат. Особенно третья, потому что вот третью часть я считаю самой сложной, наверное. Особенно для новичков, кем я, собственно, и был. Потому что Dark Souls 3 это самая первая часть Dark, которую я прошел. Потом была вторая, и потом первая. В общем, я проходил в обратном порядке, не так, как надо. Проклятое великое древо, да. Эть! Разок. Кстати, хорошо, что это древо, оно может своими ударами задевать даже других противников. Это мне очень нравится, потому что удары у него размашистые. Противников много рядом с ним. И не очень хочется, чтобы они мешали. Вот так. Кстати, вот такие вот быстрые удары с комментариями по его наростам, что эти яйца, хорошо подходят, они быстро убивают все герои из него, всю дурь, которая в нем есть. Проклятую дурь. И вот мы падаем, кстати. Вот то самое место, где мы нашли Ковина. А вон там уже лежит труп, вон, да, он мертвый. Какая мерзость. Так, ну-ка, дай-ка мне свою ручку или спинку, я покажу. Вот туда я сказал. Что ты там делаешь, ко мне? О, на ноге, давай. Блин, не успел. Ай. Вот самая опасная часть у него, это как раз таки рука, которая вышла из него. Она наносит основной урон, но опасна она только если вы станете прямо перед ней. Во всех других случаях она абсолютно безопасна, просто потому что до вас даже не дотянется. И по ней также проходит урон. Но, конечно, долбить ее это дело долгое и неблагодарное, потому что урона мало. Лучше долбить вот эти вот наросты, которые носят больше урона, да еще и взрываются впритую его фактически. Там на локте у него еще кусок.
может наклониться, нет? Ой, как остал. Ты что делаешь, падла? Воду не отправляй. Босс Ой! Кто же хотел сказать, что босс медленный, как он долбанул мне. В сторону, в сторону! О, вон на ноге у него, на ноге хорошее место. Да иди сюда. Кошмар. Вот. Долби. Вот так. Вот и все. Просто легчайший босс. Не представляю, кто может быть легче. Кстати, вот та самая транспозиционная печь и душа гниющего великого древа. Приветствую, уважаемый. Отправляемся снова в храм огня и отдаем транспозиционную печь. Приветствую. Где у нас? А, вот. Лудлик Курлянский, или как его там зовут? Кстати, тут на троне что должно, по идее, написано. Лудлит Изгнанник. А. Приветствую. Но не волнуйся, я еще крепко стою на ногах. В конце концов, я повелитель, а это мой трон. Даем? О, тебе удалось найти транспозиционную печь. Она, конечно, видала лучшие времена, но думаю, что сойдет. А теперь приведи мне оскверненную душу. Транспозиция — это искусство извлечения и сращивания квинтэссенции души. Когда проводишь транспозицию оскверненной души, ее подлинная сила переходит к тебе. Ты находишь повелителей и убиваешь их. Стоит ли теперь бояться за небольшой транспозиции? Ну давайте начнем. Так, ну мне ничего не подходит, конечно, кроме вот. Левый глаз понтифика восстанавливает ОЗ при успешных атаках. Душа Ворта из Холодной долины. Давайте сделаем. Еще у нас Асторское копье нужно. Душа гниющего древа. И меч убийцы нежити, также душа гниющего древа. Ну, мне это ничего не интересно. Потому что я пользуюсь парным оружием. А вот колечко неплохо. Где оно? Ага, вот. Кстати, ну как ковенант солнца. Мне бы хотелось посмотреть, как он выглядит. Красиво. А мародеры тоже неплохо. Давайте солнце оставим. В честь отдадим дань уважения Солеру из первой части. И восславим солнце. Привет. Святые небеса. Она уже была мертва. Свернуться в клубок. Ну да. Кстати, я же совсем забыл вам показать кое-какой момент, связанный с этим храмом. Так, сейчас мы найдем сперва это место. Нет, оно не тут. По-моему, оно вон там. Да, вот оно. Значит, смотрите. Убираем все. Теперь у нас нагрузка. Да, вот. Значит, видите это древо, да? И эту крышу. По идее, чтобы пробраться вот сюда, нам требуется 20 тысяч душ, купить ключ и открыть вот эту дверь. Но есть один секрет, что если правильно оттолкнуться вот от этого древа с помощью прыжка, можно попасть на крышу. Я сейчас попробую это сделать. Если у меня много раз не будет получаться, я просто ускорю видео и покажу вам уже получившийся эффект. Да, опа, вот и все. Я тут. Значит, косточка. Но самое, конечно, важное, это кольцо змея, которое увеличит количество получаемых мною душ. И осколок Эстуса очередной. А также вот там, насколько я помню,
или где-то тут у нас находится... да, внутри находится у нас гнездо. С птичкой, которая позволит нам отдавать ей ненужные нам вещи и взамен получать другие. А сюда я, кстати, не заходил. Да, ну тут змей... Тут все это время была ящерка. Сколько раз я проходил эту игру, я никогда сюда не заходил. Что с ней выпадет? Мерцающий титанит. Кстати, замечательно. Очень хорошо. Фига. Вообще не думал, что тут есть такой проход. Да, надо будет быть повнимательней. Вон та падла, кстати, это очень сильный противник. Он стоит уже в своей самурайской позе. Педрила. Ну-ка. Да ё-моё. Можешь в него попасть? Ну иди в жопу. Ну ладно. Да, клирика все хуже. Ой-ой-ой. Я уже думал, что я упал отсюда, надо будет снова прыгать. Где проход-то? Вот он. Тут очень осторожно. Если упадете, то умрете, конечно. Вот, этот Цунтурум. Да. Да. Ей, короче, нужно отдавать определенные предметы, и она взамен дает также именно конкретно определенные предметы. И в интернете есть списки того, что дает эта падла. Она, кстати, есть, по-моему, во всех частях, что в первой, что во второй, что в третьей. И, как видите, и во второй, и в третьей она находится в самом начале самой игры. Вот и колечко со змеем. Оно самое простое, да. Потому что есть еще колечко со змеем +1. Его выдает, по-моему, служанка, насколько я помню. И у меня уже 68% перевес. Нифига себе. Как только у меня перевалит за 70, ну или просто станет 70, то мои кувырки станут медленными и фиговыми. Пойдемте еще раз закалим флягу. И на этом, дамы и господа, я предлагаю закончить. Как я уже сказал, следующая серия будет не по Dark Souls, следующая серия будет по Dark's Dungeon. Скорее всего, я запишу серии 2, потом вернусь к темным душам. Спасибо всем за просмотр. Ставьте лайки, подписывайтесь, ставьте колокольчик, пишите комментарии и всем до скорых встреч. Пока-пока.